Я восстанавливаю кукольный домик дочки. В прошлой части мы остановились на том, как я намучилась с этим парапетом лестницы. Но решение нашла. Всего лишь нужно было эти узкие палочки скрепить между двумя поперечными планками. Скрепила, приклеила, и все это теперь держится прекрасно. Крепко и надежно. После этого я перешла к стене, где будет винтовая лестница. Решила ее сделать точно такой же, как пролет лестничный с первого этажа, потому что стены друг напротив друга, и это смотрится красиво. Лестницу немножко переделала, так как я ее выкрутила максимально для экономии места, и пришлось одну верхнюю ступеньку немножко подрезать. Далее собираю камин. Его собираю достаточно быстро, потому что детали у меня уже были заготовлены, напилены, нарезаны. Все это быстро склеиваю. И да, камин получился достаточно большим, но если сопоставить с другими предметами в комнате, то очень гармонично. Внутренность камина я сделала из упаковки от печенья. Вот такая прелесть получилась. Далее я его шкурю, естественно шпаклюю, потому что все неровности должны быть сглажены. Потом делаю окно для камина, и все мне нравится. Далее это окошко прикручиваю и делаю самое интересное. Это сам очаг. Огонь в камине. Получилось прекрасно. Далее, в следующей серии, мы будем отделывать камин кирпичом. А еще я сделала окно, карниз и штору.